видишь, какой ты у меня молодец, умничка, 100%. В 2009 году был создан дистанционный центр обучения детей с ограниченными возможностями здоровья. Но наши дети обучаются по общеобразовательным предметам. Когда мы начинали этот проект, было очень много сложностей всяких. Здесь нас подводила, может быть, и связь где-то. И не совсем нам было понятно, как нам подстраиваться под то, что кто-то, например, не может с утра встать. Допустим, может заниматься только с обеда, да. Кому-то наоборот нужно послеобеденный там перерыв и нужен это, да. Наши ученики просто были как колючки, так скажем. По поводу и без повода они звонили и предъявляли какие-то претензии, может быть, да, ну, претензии группам, наверное, сказано, ну, может быть, недовольствие или еще что-то, потому что детям тоже это было все непонятно. Но когда мы их выпускали, и когда на последнем звонке мы выступали с нашими 11-классниками, наши ребята такие талантливые. Вот наши ребята, они присылают нам свои творческие работы, и когда мы их собираем на мероприятия в школе, мы организовываем такие вот выставки. Вот видите, сейчас они вот готовятся, мы их собираем. Пока вот у нас есть мальчик, который параллельно в школе учится еще в художественной школе, Запотыгин Андрей. Вот он, видите, какие удивительные картины нам подарил. Мы в ближайшее время, когда будем их собирать на мероприятии, мы обязательно покажем. У нас вот здесь есть работы творческие, ребята наши собирают вот такие из конструктора небольшие работы, делают работы с тестом, то есть на уроках технологии. Все эти работы будут потом выставлены и организованы, сформированы в выставку. И ребята смогут увидеть свои работы, ну и порадоваться за себя и за своих товарищей. Мы не говорим, что это дети-инвалиды или еще что-то. Дети с ограниченным здоровьем, с ограниченными возможностями, да, в обучении, так скажем. Вот. То есть мы даже слово «инвалиды» никогда не произносим. В кругу вот самих стараемся даже этого слова вообще не произносить. У нас есть дети неходячие, у нас с разными диагнозами дети. Ну, все, по крайней мере, с сохраненным интеллектом обучаются. Я их называю уже как бы вторыми мамами. Могу у них как бы спросить не только по уроку какие-либо вопросы, но и личные вопросы. Больше, чем учителя, уже как друзья, можно сказать, потому что он с ними общается не только там по уроку. Иногда какие-то, если у него проблемы есть, тоже выходит с ними на связь. Там психолог с ними очень хорошо занимается. Помимо этих уроков у них какие-то мероприятия проходят. Если раньше он, когда на домашнем обучении был, он все время был дома. Учителя сюда приходили, а он занимается по скайпу, когда, то там есть какие-то свои друзья. Потом они проводили такие мероприятия, Новый год вместе ходили. Дальше вот, молодежный театр, различные музеи посещали. И все время психолог с ними на связи, и вот если какие-то проблемы, да, если что-то хорошее произошло, тоже всегда они как бы друг другу рассказывают. Но видно, что ребенок не один просто сидит дома, общается и находит каких-то своих друзей. И помимо учебы тоже другие у них какие-то свои интересы есть. На сегодняшний день уверенно могу сказать, да, результат есть. Потому что те дети, которых мы брали в самом начале, были дети, которые вообще даже не хотели, например, с нами общаться. С трудом выходили на связь. Многие из них с трудом, знаете, как бы так сказать, поддавались тем занятиям, которые мы им предлагали.
Дело в том, что ведь у нас на каждого ребенка составлено индивидуальное расписание. Наши дети занимаются с перерывом ввиду своих заболеваний. У нас занятия проходят в течение всего дня. Есть такие дети, которые, например, несколько занятий, 2 занятия у них утром проходят, 2 занятия там вечером. Но все учителя, которые работают в дистанционной школе, в центре дистанционного обучения, они прошли курс специальный. И все учителя знакомятся с детьми по описанию, так скажем, может быть, даже не по описанию, а, знаете, по характеристике психолога. Прежде чем ребенок начинает занятия в центре образования, с ним работает психолог, с ним проводим занятия мы. То есть мы его обучаем, как это делать, как он может выйти с нами на связь. С другими регионами сотрудничаем, вы знаете, как бы обмениваемся опытами. Все это нам помогает как раз вот в создании тех благ, которые мы устраиваем для наших детей. У нас в этом классе 8 компьютеров, и еще есть у нас один дистанционный класс, там тоже находится 8 компьютеров, всего у нас 16 компьютеров, то есть одновременно у нас могут работать 16 преподавателей. Но наши преподаватели занимаются по скользящему графику, по расписанию, составленному индивидуально для детей. А вот в данный момент вы видите, проходят занятия биология. Молодой специалист, очень грамотный специалист, проводит занятия с 11-классником. Урок биологии. Занятие проходит по скайпу, через веб-камеру и при помощи наушников. Все, в общем-то, что необходимо для занятия, для проведения занятия. Есть такие дети, которые находятся, да, по своим возможностям в стенах, и, может быть, мы для них, конечно, как бы и спасение, так скажем, потому что они получают полноценные занятия. Так как у нас в программе предусмотрено, да, час по выбору, например, детей, мы проходим все предметы, включая технологии, ИЗО. У нас только не входит такой предмет, как физкультура. Остальные все предметы изучаются нашими ребятами. То есть даже вот этот факт того, что они получают те предметы, и культуру Башкортостана, и башкирский язык мы проводим, и мировую художественную культуру. То есть они себя все равно так или иначе, получается, ощущают полноценными учениками школы. Вот в том году мы выпускали 11-классников. Первый был наш выпуск. Мы выпускали 11 человек, из них, вы знаете, 6 человек сдавали ЕГЭ. Мы очень сильно переживали, как это пройдет, что это, смогут ли вообще наши ребята, которые, многие из них находятся, допустим, по 2-3 месяца на реабилитации, да, сдать такой экзамен, пройти ту школу. Вы знаете, смогли, сдали. Может быть, не настолько такие большие баллы они набрали, как бы, да, но тем не менее, это была их первая победа. Они радовались, и мы с ними радовались. Сначала я ходила в школу до 5 класса, потом у меня обнаружили лейкоз, и после этого, после лечения, сначала я училась, ко мне приходили домой учителя, но потом мама узнала об этом дистанционном обучении, и меня сюда взяли, в эту школу. У нас нет режима работы. Если есть необходимость выйти ребенку вечером, если он не смог выйти по расписанию составленному, то наши преподаватели не отказывают, выходят и занимаются с учениками и вечером, и если надо, даже и в субботу, и в воскресенье.
потому что на сегодняшний день, в общем-то, в принципе, все учителя оснащены компьютером, у всех есть интернет дома. То есть связь может и проводиться урок не только с центра, но они могут этот урок компенсировать и дома. У нас на каждого ребенка создается индивидуальная программа. Мы учитываем все буквально здесь. И состояние ребенка, в какое время дня он может, например, работать лучше. Самое главное, вы знаете, когда ребята говорят «спасибо вам» за проведенный урок учителя, но получают удовольствие от урока, вы знаете, для нас, наверное, учителя это самое главное. Для всех, кто работает в школе, для всех, кто преподает, я думаю, что это дорогого стоит. И за те глаза, которые мы видим, и искорку в глазах наших ребят, я думаю, что стоит это дело продолжать.